Товарищи, подруги и верные жены. Сегодня я буду читать поэму Алёши Хвостенко, которая называется «Слон на». Речь идет вокруг поэмы, вокруг пропавшей поэмы. Так что будем сейчас думать, а что произойдет дальше. Я хотел кое-что приготовить, и после этого сразу можно будет начать. Вот. Прошло уже много времени. Очень много времени. Идет слон, раскачиваясь на тонких ногах, на маятнике человеческого писка. И вот то, что совершается на страницах растительного бытия, протягивает в сжатой руке на раскрытой ладони, узнаваемой по сжатым пальцам. Протягивает на. Это твое, твое. Пальцы сжаты, ладонь открыта. Мера бытия, ладонь. Мера растительного бытия, пригоршня. На горнее смотрим через сомкнутые ладони, через открытые сомкнутые ладони, через две меры бытия, образующие взгляд. Взгляд – подобие третьей меры,
меры берущий, возвращенное на. Это мое, мое. Возвращенное мое, мое трубным звуком слона человеческого писка утверждает мое, мое, твое. И сам слон, как поэма любви возвращения, с поднятой трубой шествует через утреннюю пустыню. Мы следуем мысленно за архангелом пустынного. Мы проникаем в смысл растения этого образа, смотрим на слона, на. Вот на. Слон. Слон призрачной башни сознания, ажурной конструкции вымысла, выстроенной в безводной пустыне. Хочешь пить – пей, пей. Хочешь петь – пей. Хочешь петь – пой. Хочешь на – на. Я следую нам, обнимает слона, и слон на впитывает меня, мою. Слон, набитый вещами, наполненный воздухом, слон, истекающий кровью, слон, кедр ливанский, корень, съедобный растения, сладкого время любить, обольщаться. Слон, обладающий пылью утробы времени своего, иней кровеносных сосудов, гулко в сердце колотится, отсутствующего мозга, словно крот, проникающий в кокаиновый срез мезозоя, чтобы наполнить поэму страстью пальцев слепых. Слон подсознания, бушующий в схеме пустыни, слон схимы плотоядного, говорящий. Никогда не поздно сделать то, чего можно вообще не делать. Слон змеи тропика, протянувшийся вокруг, слон трупа иглы, прошедшие кипящее тело полушария. Я с ужасом внемлю древнему имени на. Слона, поглотившего душу песка. Темная туша души, паутиной обильную ног, сопричастна поверхности листьев шара, плодоносящих. Опять твое-твое возвращается в потерянную поэму. Вдыхает запах ускользающего животного, превращает поэму в басню важных подробностей о несуществующем. Вот эта мелькающая басня, всплывшая со дна погибшей поэмы. Вон басня сверкающего слова. Махну на ветку пленок вон, и солнце под листом,
Конец. Конец. Умная мысль сознания. Конец. Что кончено? Тревожный вопрос сердца. Конец. Окончено воспоминание. А басни ли? Конец. Теперь вопрос. Стучат ли буквы имени по темечку внучат Крылова дедушки? И так ли горяча волна воспоминания урча? Слон Хлебникова движется по следу слона Крылова. Хобот, тень хвоста. Дыхание заперто. Опричники моста. По очереди чтут теперь Ригведу. Конец. В конце налейте Ганимеду, пусть тоже пьет конца отраву боль, и льет виндо-аттическую соль слезу невинности. Как мысль не дика, в конце поэмы новая строка. Я с ужасом думаю о замкнутости пространства, о замкнутости формы, самого древнего воспоминания. Я оглядываюсь на звук опрокинутого времени поэмы и вижу, как стадо слонов медленно на тонких ногах человеческого писка проносит лакомое блюдо рифмы над океаном пустыни. И в голове колотится самой тонкой басовой струной, как «What is it?» для Ричарда Дэвиса. Бедные вопросы к стаду. Что музыка? Что музыка слона? Что музыка слона внезапности? Что музыка слона около нежности? Что музыка слона поэзии? Что музыка слона поверженного? Что музыка слона стола и мебели? Что музыка слона ограды и... Что музыка слона? Что музыка? Что партитура поля говорящего? Овес роса, овес, овес роса. Овесельковость музыки, понятная рассеянность музыки могилы. Могилы протяженность. Еще бы партитуры. Что музыка? Что музыка? Ля-ля. Что музыка? Бу-бу. Что бу-бу-бу?
вращение земного. Вот так-то музыка. Теперь я вижу, как мы, слоновьей тропой продолжения человеческого рода, следует, падает, прячется в омут пустыни. О, вопль тела музыки! Не первая насмешка ли искусства? Мы следуем мысленно за архангелом пустынного. Вот-вот я мое умрет, писал поэт. Вот-вот уж мы мое летит вперед, из черепа в груди тоска, при альфе и омеге йод, барсучим трупом от виска, легка слону пустынь доска, подобно маятнику плача. Когда тропой слоновой плача мое-мое плетется долго, я плачу сам дорогой Волги, стекая в озеро морей, от белых берега ночей я плачу северного волка на умный хобот горячей. Ах, умный труп мелкого животного в гостеприимном доме слона. О, веселый оборотень страха в коленной чашечке гигантского сверчка, о, плотный кузнечик прыжка в пустоту. Ах, с ленивым содроганием я впитываю в себя этот путь. Проглатываю ленту дороги путешествия по закоулкам воспоминания пальцев. Пальцы сжаты, ладонь открыта, твое-твое нежной мерой растительного бытия открывает горсть, открывает и закрывает взгляд. И там, в промежутках, в паузах ослепительного произрастания, слон на, преображаясь, заполняет картину пустынного. Там смыкается боль и опыт, надежда и ирония, вера и умысл, видимое и невидимое. Так стекается в открытом, закрытом взгляде пустое и наполненное. Так возникает искусство соединенного. Так душа камня эхом насыщенного соединяет мертвое и живое. Пустынное и насыщенное, соединяясь, вызывает отблеск, отклик, восстанавливает рисунок пропавшей поэмы. Изображение погибшей поэмы присутствует при рождении на. При мы творчество. Здесь совершается город слона. Венеция последней лагуны страсти. Здесь истукан цветоносного обретает видимую плоть. Здесь черная вода и светлый камень. Над Адриатикой проснувшегося чувства. Здесь на язык медяная роса льет тропики любви. И здесь я вижу возникновение музыки из пыли недремлющего, изображение слов над пропастью оркестра встают. Вот так играют Баха. Thank you.
Воронок, трели, говорящий небо, поющий полдень знойного пространства, смолы кипящий ков шлет облако над гладью земли овеянной. Торжественной минутой пой, пой, венок на лбу листами, тамариска, прохлада зелени легка и невесома, колеблема волной бегущей горизонта, как будто вспять невидимые звуки бегут искать руки, исторгнувшие волнение, искать найти проснувшегося утра молчание. Как небо трель над жаворонком полдня и знойного пространства горящий ковш, смолы кипящие в облаке над гладью земли овсяной торжественной минутой, пой-пой прохладу зелени бегущей тамариска, венок льда легкого из листьев горизонта, как будто вспять и невесомо утро колеблемо проснувшимся волнением бежит искать исторгнутого звука, искать, найти неведомого лба руки, молчание, как утро жаворонок ковш, кипящий небо, бегущее пространство вспять легко. Лед, говорящий лба поющего над утром, земле овеянной торжественной минутой, пой, пой, волны прохладу горизонта колеблемого полднем знойным тамариска, бегущий трели зелени руки невидимой, как будто невесомое волнение найти, бегут проснувшиеся звуки, бегут искать исторгнутого облака молчания. О, слон! О, на бегущего мгновения! Пуст! Протягивает на. О, на ладони лестницы подвижной цветок оживший. Говорит стопа. Я долго покоилась на фундаменте тела. Весна сознательной каменной кроной умело давила, летела и пела имперской короны. Республики белой вороны над оловом сна. О, сон металла пробужденный, о, слон! Вы слушали поэму Алексея Хвостенко под названием «Слон на». Вокруг пропавшей поэмы читал ваш покорный слуга Камиль Чулаев. Прозвучала музыка Алёши Хвостенко с нашего совместного диска «Говорящие птички» 1999 года и несколько пьес, две, «Преамбулум» и «Фантазия» Иоанна Себастьяна Баха, записанные мною в, кстати, том же самом, нет, не в том же,
10 лет спустя, в 2009 году. Вот, и на этом мы будем с вами прощаться на великолепном исполнении Гленном Гульдом «Искусство фуги». Вот. Был очень рад с вами сегодня пообщаться вечером. До следующих встреч. Все, всех благ.